Попала. Блять, ты долбоёб нахуй! Твою мать! Вот это вы придурки, блядь. Нахуя что его там остановили, блядь? А что тут уехал? У него стресс, он уехал, наверное. Так а что тот уехал? Тот на Жигули остановился, тот за ним встал, блядь. А что он уехал? Пьяный, может? Тормози, давай пойдем. Че? Да не ходи, стирать-то полно. Ой! Сволочь, а! Совсем, что ли, уже? Ну ты спокойно. Показывала. Тихо, успокаивайся. Ну, это ни хера себе. Видите, знак стоп для чего нужен? Надо останавливаться перед пересечением. Подушка сработала. Так, нейтралку. Ёбаный, сука, ебучий, блядь. Ты живы, нет, никому аптечку там не надо, ничего, бля. Блядь, ёбаный в рот, нахуй.
Блядь, нам же зеленый, куда же он ехал? Ёб твою. Пиздец. Пиздец. Надо стать, может помочь вытянуть его. Это ж пиздец. Слухай, не, вообще поехали, Да. потому що можемо щось неправильно зробити. У мене відеореєстратор є, заснято, що то. Ну то и на красный, вы же видели, мы на зеленый ехали даже. Конечно. И шо, блядь, это.